Копать все что угодно, ковер, просто пол, он подчиняется вам в данный момент, готовится к нападению. В этом случае кролика лучше оставить, топает ногами, сумасшедшие прыжки, возможно даже хрюканье. Всем привет, ребята, меня зовут TLS, и сегодня я снимаю для вас видео, о котором вы так меня просили. Мы находимся с вами в вольере у моего кролика, и как вы уже догадались, сегодня видео пойдет о кроликах, а именно о жестах кроликах. Как же их понимать? Почему кролики топают ногами или валяются на полу? Сегодня все узнаете в моем ролике. Ну а пока я буду рассказывать, вы не забывайте ставить лайк под этим видео, подписываться и нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить следующие мои интересные ролики про кролика и не только. А вот и кролик выбежал. Кролики, как и многие другие животные, умеют выражать свои чувства с помощью языка тела. Наблюдая за своим питомцем, можно научиться понимать его настроение, а также предугадывать его желания и потребности. Как понять, что кролик настроен положительно? Зверек катается на полу, он находится в игривом состоянии, готов к общению и полностью всем доволен. Если кролик тыкается носом в вашу руку или пытается подставить голову под руку, то это значит, что он хочет, чтобы его погладили. Этим жестом кролики могут выпрашивать лакомство, ну или нежности. Кролик лижет ваши руки, ну или другие части тела. Это значит, что он к вам относится очень хорошо, он вам полностью доверяет и знает, что вы точно не причините ему зла. С вами можно играть и дружить. Но вот если кролик начал вылизывать игрушки, предметы мебели или вообще что угодно, это означает, что ему не хватает вашего внимания, и таким способом он пытается заменить, наверное, ту ласку, которая не исходит от вас. Сумасшедшие прыжки, молниеносный бег по комнате, по квартире или по вольеру – это признак счастья, да? Именно так кролики выражают свою радость. Ты будешь, может быть, кушать? Давайте мы мышке положим сюда еду. Если кролик носится по дому с различными предметами в зубах, будь то игрушки, какие-то палочки, веточки, это значит, что он в очень игривом настроении. И таким образом он, наверное, просит, чтобы вы с ним поиграли. Как понять, что ваш кролик устал и ему нужен отдых? Ну, первая поза, которая говорит о том, что кролику нужно отдохнуть, это такое расслабленное сидение на задних лапках с прижатыми ушками. Когда кролику жарко или он только что очень сильно побегал и устал, то он может принимать позу лежа на боку с полностью вытянутыми лапами, и передними, и задними. Иногда бывает, что после длительного пребывания у вас на руках, как у меня сейчас мышка сидит, кролики начинают как-то так трястись ушами и вообще все передергиваются. Это тоже один из признаков усталости. Кролик утомился, сидя у вас на руках, и как бы тело немного затекло, и нужно размяться. Вытянутые лапы в положении лежа означают, что кролик отдыхает и ему полностью комфортно, он чувствует, что он в безопасности, нет никаких рядом угроз, и он спокойно может расслабиться. Как понять, что кролик чем-то недоволен? Наверное, многие из владельцев кроликов, которые сейчас смотрят мое вот это видео, часто замечали, что их питомец топает ногами, причем делает это очень громко, очень довольно агрессивно. Так вот, в природе таким жестом кролики предупреждают своих сородичей о надвигающейся опасности. Соответственно, в данный момент кролик чем-то очень-очень сильно напугался и как бы жаждет предупредить поскорее об этом своих товарищей. В этом случае кролика лучше оставить и дать понять ему, что все хорошо. Если кролик пытается изо всех сил как бы слиться с полом, то есть максимально принижается вот так вот, нагибается, это значит, что зверек очень сильно напугался, например, какого-то громкого звука неизвестного. И да, этот страх заставил его буквально слиться с землей и стать невидимкой. Если кролик сильно напрягся всем телом, выпрямил хвост и сильно прижал уши к спине, это значит, что зверек готовится к нападению. Он крайне недоволен и готов пустить в ход все, и когти, и зубы. Но такое поведение свойственно, как правило, либо одиноким кроликам, у которых недостаточно общения. Это может быть общение с сородичами, с другими домашними животными, общение с хозяином, ну или больным кроликом. Если каждый раз, когда вы пытаетесь погладить своего кролика, он напряженно прижимается к полу, это значит, что он вас боится. Он подчиняется вам в данный момент,
но не доверяет. Ну а как наладить контакт с кроликом и заполучить его доверие, об этом я рассказывала в одном из своих видео, которое оставлю вот здесь в подсказке. Обязательно заходите и посмотрите, там самые действенные советы, которые помогли нам наладить отношения с мышкой. Если кролик неожиданно замер на месте и поставил уши торчком, при этом у него учащенное дыхание, он очень сильно чего-то испугался и, так сказать, замер от страха. Также страх нередко подвигает кроликов на паническое бегство. Это же все-таки трусливые зайчишки, поэтому не стоит силком вытаскивать кролика из-под дивана, если он туда забился, или из своего домика, а попробуйте приманить его лакомством. Так вы и наладите контакт с животным и, собственно, добьетесь своей цели, выманите его, куда он залез там. Еще кроликов ни в коем случае нельзя переворачивать на спину. Они могут от этого впасть, так сказать, в ступор. Такое состояние называется тонической неподвижностью, и это чревато огромным стрессом для животного. Помимо этого, конечно же, существуют еще и другие жесты кроликов. Например, кролики часто могут копать все что угодно, ковер, просто пол. Это поведение объясняется инстинктами, ведь в природе кролики копатели, они роют себе норы, и, собственно, в квартире, в доме они пытаются сделать то же самое. Еще кролики могут иногда издавать звуки, это похоже на какое-то фырчание, рычание, возможно, даже хрюканье в какой-то степени, и они тоже выражают своего рода недовольство, капризы какие-то. Ну что, ребят, я очень надеюсь, что раскрыл вам еще больше кроличьих секретиков. Так что не забывайте подписываться на наш канал, ставить лайки, нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать дальнейшие мои видео. Ну и, конечно же, ждем вас в комментариях. И до новых встреч. Пока-пока!